Привет, это Тостер. Здесь все самое интересное о домашней технике. У нас реальные обзоры и тесты. И в этом видео мы поговорим о довольно необычной технике для кухни Miele, а именно о широкой индукционной варочной панели, ее ширина 75 сантиметров. Еще расскажу о встроенном вакууматоре и о подогревателе посуды и пищи. А еще о комби-пароварке. Это вообще устройство 3 в одном. Дело в том, что у этой техники множество функций, о которых действительно интересно рассказать и узнать. И, что особенно круто, есть возможности такие, знаете, неочевидные возможности, о которых многие, думаю, и не догадываются. Вот обо всем этом и будет видео. В процессе еще и протестируем технику, приготовим пасту с креветками. По одному рецепту со сливочным соусом, но немного по-разному, с помощью разной техники. Сразу скажу, вся техника в этом видео вообще не бюджетная. Она для кухонь определенного уровня и, скажем так, для кулинаров с возможностями. Или, как сказали бы лет 25 назад, для солидных господ и их прекрасных спутниц. Но вообще, знаете, кулинар — это так звучит гордо, но есть ведь люди, которые, скажем так, пока не очень кулинары, как я, например. Так что заодно мы еще проверим, помогает ли эта премиум-техника готовить тем, кто в этом, не так уж силен. Итак, наши участники, знакомьтесь. Индукционная варочная поверхность с функцией распознавания наличия посуды, ее положения на панели и адаптивным управлением. Вакууматор, с ним вроде бы все ясно, обеспечивает вакуумную упаковку продуктов. Но для чего это нужно и насколько технологичен этот прибор за совсем такие немаленькие деньги, выясним. Многофункциональный подогреватель, который и для посуды подходит, чтобы она была теплой, потому что для подачи определенных блюд это желательно и важно. И непосредственно для блюд, чтобы их теплыми сохранять, что тоже часто актуально. И суперприбор 3 в одном. Комби-пароварка. Она прямо хедлайнер этого видео. На мой взгляд, главная звезда. Может работать как настоящая классическая пароварка, как конвекционная духовка, плюс комбинированные режимы. Совмещать пар с горячим воздухом для сочности внутри и хрустящей корочки снаружи. Если, например, речь о мясе или птице. Да и для выпечки пар, например, в начале приготовления может быть полезен. Все подробности о технике и интересный кулинарный эксперимент далее. В подписи к видео ссылки на всю технику Miele, которую мы показываем. Начнем с индукционной панели комфорок. Здесь, как видите, сплошная зона нагрева, что дает возможность использовать посуду разных габаритов и конфигураций. Тем более, что сама поверхность широкая, 75 сантиметров, а не классические 60. Главная фишка — это то, что поверхность, скажем так, понимает не только размер посуды, чтобы работать максимально эффективно в контексте расхода электроэнергии, но, собственно, так работает индукционный нагрев. Катушки индуктивности во время прохождения по ним тока генерируют электромагнитное поле, благодаря которому в дне посуды создаются так называемые вихревые потоки, и она разогревается. Какой размер, диаметр дна, столько и разогреется. Соответственно, и расход электроэнергии таким образом варьируется. Так вот, кроме размера посуды, поверхность еще и понимает, где именно эта посуда находится. Обычно же надо выбирать принудительно, активировать ту или иную зону нагрева. Тут это прокачали. Причем, когда вы передвигаете посуду, просто активируется другая зона нагрева. Становится активна другая шкала управления мощностью, а выбранный вами уровень мощности автоматически переезжает вместе с кастрюлей на новое место. Не нужно ничего заново настраивать. Удобно? Мне кажется, здесь без вопросов, но если вопросы есть, welcome в комментарии. Чтобы быстро вскипятить воду для пасты с креветками, которую мы готовим, напомню, 2 разными способами с помощью техники Miele, я использую функцию Twin Booster. Кастрюля с водой у меня на одной зоне нагрева, но мощность используется для быстрого приготовления двойная. Она берется взаймы, у соседней зоны. В данном случае у нас очень быстро закипает вода, но вообще это можно использовать для быстрого разогрева сковороды и для
такого, знаете, интенсивного обжаривания, когда этого, например, требует рецепт блюда из Юго-Восточной Азии. Да мало ли еще, для чего кулинары покруче, чем я, знают. Пока у меня есть немного времени, вода закипает, паста готовится, скажу еще, что здесь есть удобные дополнительные опции. Stop and go, когда нужно сделать паузу в приготовлении, ответить на звонок, например, мощность снижается до уровня 1, а когда можете продолжить приготовление, одним прикосновением к сенсорному полю на панели управления возвращаете нужные настройки. Не собьются настройки, и если случайно выключите варочную поверхность, главное, успейте включить в течение 10 секунд, и процесс приготовления возобновится с прежними установками. Есть таймер с отключением для любой из зон нагрева. Есть режим поддержания готового блюда теплым. В общем, полный фарш. Креветки для пасты мы делаем с использованием вакууматора Милли. Ссылка на модель, как водится, внизу в подписи к видео. Вернее, с помощью вакууматора мы упаковываем креветки в вакуумный пакет, чтобы потом приготовить модным методом су-вид. Вообще, вакууматор Милли — это встраиваемая модель. Он легко открывается и выдвигается. Тут телескопические направляющие, плюс сенсорное управление. Все как надо. Но главное, пожалуй, это то, что вакууматор немцы позиционируют, как такой домашний, но для профессионального вакуумирования. С его помощью можно упаковать продукты для более длительного хранения. В том же холодильнике продукты так хранятся дольше. Плюс это удобно для порционного хранения. Плюс в вакууме продукты лучше и быстрее маринуются, что тоже пригодится для разных кулинарных экспериментов. И еще плюс вакуумирование — это же возможность повторной упаковки. Вот открыли вы пакет с креветками, но использовали не все. Раз, упаковали, снова вакуум, и в морозилку или в холодильное отделение. Не буду говорить, что вакууматор Милли, он вот прям пригодится на каждой кухне. Нет, и дело даже не в высокой цене. Он для кухни, где его оценят, где часто используют свежие продукты в процессе приготовления, где любят кулинарные эксперименты и имеют возможность уделять время увлечению кулинарией. Как правило, подогреватели ассоциируются, правильно, с посудой. Они нужны для того, чтобы тарелки, например, были теплыми, потому что это подразумевает подача различных блюд. И вовсе не обязательно каких-то сложных или экзотических. Мало кто знает, но тот же знакомый всем омлет желательно подавать именно в теплые тарелки. Потому что в холодной он мгновенно оседает. Таких примеров немало. В хороших ресторанах подогретые тарелки используются еще, чтобы блюдо дольше оставалось теплым, не остывало. Здесь есть режимы для подогрева чашек. Тот же эспрессо желательно наливать в подогретую чашку. Не зря у многих кофемашин сверху есть платформа для их подогрева. И режим для подогрева тарелок. Отличаются температурные настройки. Но я бы вряд ли взял в это видео просто подогреватель посуды. У этого устройства Милли есть еще режим поддержания горячим готового блюда. Во-первых, часто гости или домашние задерживаются, московские или еще какие-нибудь пробки никто не отменял. А во-вторых, часто сама рецептура блюда требует обязательной подачи его теплым. И вишенка на торте — режим низкотемпературного приготовления. Можно готовить самые разные блюда, в частности мясные, которые требуют, например, такого деликатного медленного томления. Ягненок, томленный с травами, например. И вообще немало таких блюд, так что тут дополнительный бонус к кулинарным экспериментам. И получается прибор один, а функций целых 4. Но опять же, как и в случае с вакууматором, подогреватель гурме — это техника не для каждой кухни. Он будет полезен там, где любят экспериментировать, что-то необычное, новое готовить. Тем, у кого есть время на это, есть желание и возможность готовить красиво, использовать порой дорогие ингредиенты и красиво дегустировать приготовленное. Потрясающе! Кто это приготовил? Видишь маляра за окном? Маляра. Если составить рейтинг устройств из этого видео, то, думаю, именно комби-пароварку я бы поставил на первое место. Потому что это реально такой настоящий кулинарный центр на кухне.
3 основных режима работы у нее: полноценное приготовление на пару, режим духового шкафа с конвекцией и комбинированное приготовление с паром и горячим воздухом. Немного о том, как все работает. Пар тут подается в рабочую камеру из отдельного парогенератора. Он часть конструкции, но находится вне самой рабочей камеры и мощный, более 3 киловатт. Так что с качеством пара проблем не будет. Это вот то самое реальное приготовление на пару, а не что-то похожее, что почему-то решили так назвать. Контейнер с водой для парообразования устанавливается под переднюю панель. И это отдельная высокотехнологичная фишка. Панель сама поднимается, давая доступ к контейнеру. Эффектно, правда? И удобно. Важно, что готовый пар подается к продуктам не из одной зоны, а из 2, и продукты равномерно обрабатываются паром. Приготовление быстрее, а значит, текстура продуктов, их вкус лучше сохраняется. Нет вот этого эффекта размокания из-за слишком долгого воздействия пара. Интересно и правильно, что здесь много разных программ, авторежимов с подсказками по приготовлению, вплоть до того, когда и какие ингредиенты добавлять. Это все понравится тем, кто пока готовит, так себе. Мне, например, очень нравится. Реально большое и понятное меню автопрограмм. Разные продукты, блюда. Круто. Плюс, конечно, владелец может свои установки задавать. Температура, время приготовления, режим. Например, в комби-режиме, когда и пар, и горячий воздух, и температура регулируются от 30 до 225 градусов. И влажность, ее уровень можно выбирать. Для разных продуктов и блюд же нужен разный уровень влажности. Например, выпечка – это одно, а хороший кусок мяса, ростбиф – другое. Мы, не удивляйтесь или удивляйтесь, будем готовить в комби-пароварке пасту. Кладем ее в контейнер, заливаем водой и сливками и выбираем приготовление на пару. Указываем время, то, что обозначено на упаковке, чтобы получилась паста аль денте. Конечно, аль денте, какая еще. Плюс креветки готовим методом су-вид, тоже в комби-пароварке. Для этого здесь в меню есть подходящие автопрограммы и настройки. И вот, кстати, интересный момент. Здесь есть функция Motion React. В процессе приготовления, если вам нужно проконтролировать, как там продукты внутри, но, например, руки грязные или вообще нельзя открывать дверцу, чтобы не испортить блюдо. Просто проводите рукой, и внутри загорается свет. Не то чтобы это прямо какое-то чудо, но удобно. И вот такие вроде бы мелочи, работающие на удобство и удовольствие от использования, это как раз явные признаки техники премиум-класса. Когда все готово, просто добавляем к приготовленной разными способами пасте креветки су-вид. Сервируем и посыпаем пармезаном. Итак, в этом видео я рассказал об интересной, необычной, я бы даже сказал, технике для кухни Милли. О том, что подобная техника существует, я уверен, даже не все знали. Ладно, панель комфорок, хотя и в ней есть крутая технология отслеживания положения посуды и активации нужной шкалы управления. Просто панель комфорок — это более понятная большинству история. Но вот вакууматор, а также подогреватель гурме от Милли, о них явно многие узнали впервые. А что касается комби-пароварки, то, на мой взгляд, это вообще шикарнейший вариант, прям must-have для любителей вкусной и здоровой пищи. Звучит немного заезженно, вкусная и здоровая пища. Но разве плохо, когда она именно такая? И когда ты, к тому же, получаешь удовольствие от самого процесса приготовления, от использования техники. Я вот сегодня такое удовольствие реально получил. Пишите в комментариях свое мнение об этих устройствах. Хотели бы что-то из этого, что бы готовили? Только не нужно писать, что дорого. Да, дорого, все это понимают. Я говорил об этом в начале видео, что техника не для всех. Ссылки на эту технику не для всех есть в подписи к видео. Там внизу. Это тостер, мы не делаем из домашней техники сенсацию.
даже из очень дорогой. Мы просто рассказываем, как она реально работает. Зачем она нужна, какие задачи решает и как вообще повышает качество жизни. Это ведь главная задача любого бытового прибора. Так, ну а что там наша двойная паста? Ну, мне больше зашла та, которую мы полностью готовили в комби-пароварке. Ну, вообще-то они обе вкусные. Креветки, например, и там су-вид, и реально нежнейшие. Скорее, мне больше понравился именно вот процесс приготовления пасты в комби-пароварке. По сути, вообще ничего делать не нужно. Положил ингредиенты и получил все готовое. Это даже проще, чем вот обычным способом мы готовили. Для таких не супер опытных кулинаров, как я, например, ну вообще самое то. И быстро, и без заморочек. Зачет. До новых обзоров и тестов.